Мы находимся с вами в музее Кавалеридзе, Андреевский спуск 21, где проходит моя выставка «Психоделические образы войны». Я бы эту всю выставку разделил бы на две части. Первая часть – это рефлексии от того, что случилось 24 февраля, когда началось полномасштабное вторжение. И вторая часть – это картины, написанные под впечатлением скажем так, гибридной войны, которая длится с 2014 года. Давайте начнем как бы издалека. Вот эти картины из области, скажем так, каких-то пророческих видений. Мне кажется, что эти образы, которые появились совершенно спонтанно, они показывают действия или события людей, попавших в тяжелую ситуацию. И как я заметил, что многие эти картины, если я раньше думал, что они о прошлом, то оказалось, они о будущем. Картина в пути, когда семья движется куда-то по дороге. Картина хода по украински, по русски это процессия когда какая-то процессия непонятных существ, непонятных э, сущностей э, или душ идет куда-то своей дорогой. Одна из первых картин из этой серии "Два взгляда из темноты" это картина совершенно спонтанная, которая как бы показывает, не знаю, то, что мы не одни, то, что за нами кто-то смотрит, то, что мы постоянно находимся в связи со своими прошлыми, со своими будущими э, предками или теми людьми, с которыми мы связаны. Э, вот эта картина "Тени переселенцев". Эта картина написана тоже. Это был 19-й год. Мне казалось, что это картина о прошлом, о том, как переселенцы 14-го года э, сорвались со своих мест и куда-то поехали переселяться. Но, как оказалось, это картина о будущем, о том, что не какие-то там, там 100-200 тысяч переселенцев с Донбасса или 1 миллион выехали, а теперь уже порядка 5-8 миллионов украинцев выехали куда-то, стали переселенцами. Тоже из той же серии картины. Это картина «Схватка», я здесь увидел битву драконов, хотя она выполнена в виде абстракции, но я для себя увидел эту какую-то большую битву драконов, каких-то больших, каких-то таких существ красных, которые дерутся не на, не на жизнь, а на смерть. Тоже картина 2020 года, она стала более актуальной именно вот сейчас после начала войны. Картина сатир, это картина о грусти. Картина о каком-то понимании сущности, о том, что в мире не все так просто, не все так гладко, как хотелось бы. Картина написана в одно движение. Только фон и сверху этой же краской вот эти вот контуры. То есть это полная, спонтанная абстракция. Хочу обратить внимание на вот эту серию. Это серия двойственности самосознания. Это картины о том, что в каждом человеке заложено мужское и женское начало. В каждом человеке есть мужчина и женщина, и они живут вместе. И вот эти вот разные, скажем так, виды сожительства, сосуществования в психическом смысле показаны на этих картинах. Двойственность самосознания один. Показан вариант, когда и мужское, и женское находятся в одном направлении. Люди идут по своей дороге, занимаются одним делом. Второй вариант показан, когда люди находятся в раздоре сами с собой, то есть свое мужское и свое женское находятся в постоянном конфликте. Третий вариант, когда мужское и женское полностью находятся в гармонии друг с другом. Ну а четвертый вариант, когда они находятся в постоянном конфликте и кто-то постоянно друг, другого не знаю унижает или обижает и так далее ну, такая философская фантазия, скажем так. Еще одна моя абстрактная фантазия на тему войны, на тему какого-то противоборства водоворот событий написана в 19 году. Если в нее внимательно смотреться, то можно увидеть именно наши сегодняшние события, насколько неожиданно, насколько непредсказуемо, как все меняется, как все разворачивается. Тоже картина 19-го года, называется «Встреча». Это картина о том, как, возможно, люди будут встречаться в других мирах, в других своих жизнях, в совершенно разном воплощении, как, как в виде туманностей, или в виде каких-то скоплений. Вот. А вот по этой картине у меня особое, ну просто особое мнение. Это 19-й год. Картина называется ⁇ Срыв ⁇ Картина написана спонтанно, просто кто-то двигал моей рукой, и подбором красок, и движениями, и какими-то другими еще вариациями. Смысл, который я увидел в этой картине, это действительно срыв, какой-то вот разрыв каких, обычного течения жизни, обычных событий. Ну, каждый может составить что-то свое, но картина оказалась очень пророческой именно в свете наших последних событий. Картина в ожидании рассвета. Я ее подправил немножко, а так это очень давняя картина такая фантазия. Две какие-то непонятные сущности сидят на ветках и ожидают рассвет, прижавшись друг к другу. Картина 2021 -го года – это картина э, волнения, это абстракция, как раз показывающая какие-то вот волнения, переходящие в схватку, переходящие в бой, во взрывы, в огонь. И так далее. Это просто такая фантазия фантазия от того, от того что ну, как будто вы за тобой постоянно наблюдают. Иногда часто такое чувствует человек, что вот, -вот за ним постоянно наблюдают. Вот это такое выражение. Это картина наблюдения. И вот с этой картины у меня началась серия дуализмы. Вот эта картина написана ну, непосредственно где-то за месяц до начала полномасштабного вторжения. Тоже она была написана спонтанно. Я сделал сначала фон, а потом как-то вот так тихонечко-тихонечко то ли всматривался, то ли начал что-то выводить из того, что мне этот фон начал подсказывать. И у меня появилось такое лицо. Лицо, состоящее из двух частей. Вот. И я что-то увидел здесь. Я увидел здесь вот эту вот двойственность, не то что двойственность самосознания а двойственность психики это не раздвоение психики это постоянно когда человек смотрит на себя со стороны ведь для того чтобы что такое есть сознание сознание это когда ты знаешь что ты знаешь и вот это вот сознание должен кто-то увидеть кто-то подсказать тебе да ты это знаешь когда мы разговариваем с самим собой то скорее всего мы разговариваем с кем-то кто находится внутри нас. И я увидел вот это вот выражение, визуальное выражение вот этого вот феномена. Когда человек разговаривает сам с собой, и он видит сам себя со стороны. С одной стороны, он улыбается, с другой стороны, он серьезный, но в сущности это все одно целое. И эта картина дала мне толчок для того, чтобы я написал целую серию картин дуализмы. Сейчас я хочу показать следующую картину, которая у меня получилась в этом случае. Контур этой картины я нарисовал 23 февраля 2022 года. Только контур. И на следующее утро началась война. Так что эта картина прямо настоящий предвестник войны. Вот эта картина ⁇ Триумвират ⁇ Она показывает... Для меня, может быть, для кого-то что-то другое, она показывает, как человек может раздваиваться, расстраиваться в своих ощущениях, особенно когда что-то происходит важное, что-то страшное, что-то такое значительное, как война. Мы видим здесь удручение, мы видим здесь сосредоточенность, и мы видим здесь улыбку. И все это помещается в одном и том же человеке. Следующая картина этой серии была картина Дуализм синий. Здесь уже показаны отражения в человеческой психике ужасов войны. Когда с одной стороны мы видим какую-то жесткость вот в этом взгляде, в этом лице, которое расположено ниже. Но если картину перевернуть, то эти же глаза и та часть лица будут выражать уже больше страх, больше какое-то, не знаю, сетование на события. И так далее. И все это помещается в одном человеке. Следующая картина была картина дуализм в себе. Это картина о том, как иногда психика человека может замыкаться сама на себе, о том, что человек может отрешиться от внешнего мира и жить как бы сам с собой. И тем самым мы наша психика дает как бы спасение себе, чтобы человек смог существовать дальше. Затем была картина Дуализм красный. Это картина о войне. Это картина про войну, о том, как человек, как человеческая психика переживает войну, о том, как эта война начинает жить в нем. Дуализм красный. Следующая картина была ⁇ дуализм-опер ⁇ или ⁇ дуализм-реакция ⁇ Эта картина тоже о том, как человек переживает войну, как его психика э, хочет отстраниться, как она своими руками вместо глаз отталкивает от себя эту войну. Еще одна картина этой серии ⁇ это дуализм вперед смотрящий на корабле есть такая должность вперед смотрящий, который сидит высоко высоко на мачте и смотрит вперед, чтобы первым увидеть опасность приближение берега, айсберга или другого корабля. Но вот иногда такие вперед смотрящие у нас смотрят и видят только свой затылок, а еще и вместо глаз у них, то есть они видят то, что внутри себя. Вот у многих людей которые сейчас ослеплены, я не знаю, пропагандой, чем угодно, вот они видят не то, что снаружи, они видят то, что внутри себя, и этим и довольствуются. Вот эта картина у нас об этом. Картина «Дуализм двоединства» – это тоже картина о том, что в одном и том же человеке помещается как бы психика радости, улыбки и психика удручения. И все это находится в одном целом и сосуществует. Только в зависимости от того, как человек себя настраивает, как он себя поддерживает, он отклоняется или в одну, или в другую сторону. Красное и черное – это картина, картина взрывов, картина воздушных тревог, картина, когда человек получивший какую-то психическую моральную травму, закрывает глаза и пытается в себе это все пережить, когда он собирается мыслями собирается силами и переживает в себе в себе это. Ну и последняя картина из этой серии это картина Дуализм серый. Это картина показывающая как в одном и том же помещается два разных мнения, два разных э, типа поведения. Но все это выходит как бы через один род, через одно и то же э, свойство коммуникации с остальным миром. И мы видим, что может быть, скажем так, сосредоточенность и в то же время страх удрученность, но коммуникация будет все равно какая-то одна. Они все равно придут к какому-то одному мнению и будут коммуницировать чем-то одним. Эта картина ⁇ Дуализм ⁇ Вода ⁇ она названа так как бы потусторонне, только из-за цвета. Я, когда ее нарисовал, я просто удивился этому цвету, и поэтому назвал ее ⁇ Дуализм ⁇ Вода ⁇ хотя смысл, который я вкладывал в нее, он как бы не связан с водой, хотя, может, и связан это образ, когда человек перестает видеть глазами. Это еще одна психосоматическая реакция, когда увиденное уже не укладывается в голове, и человек не хочет видеть глазами, не хочет воспринимать эту информацию, а видит каким-то своим третьим глазом. То есть он уже сосредоточен на том, что нужно делать, как нужно выйти из этой ситуации, как нужно помочь кому-то и так далее. Может быть, вода в этом случае как бы она и делает, она заглушает звуки. Когда человек погружается в воду, он уже не слышит. Он только может видеть или чувствовать. Вот поэтому я назвал ее дуализм ⁇ вода. Очень трудно поверить, что это тоже спонтанная картина. Потому что э, я сначала делаю фон, я не знаю, что я буду рисовать. Я сначала делаю фон и его... Какие-то пятна начинают складываться у меня в воображении в какие-то образы. И я действительно увидел здесь вот этот большой профиль какого-то человека и какого-то существа, который на нем сидит. Я назвал это внутренний голос. Что, наверное, у каждого человека есть какой-то внутренний голос, который ему что-то говорит, что-то ему наговаривает. Но если человек... Отделяется от реальности, то этот внутренний голос становится таким большим, таким значительным. Возможно, даже он материализуется. И человек живет тогда вообще в своем мире, в своем пространстве. И неизвестно, к чему это приведет. Картина 21 -го года. Картина 22 -го года, но где-то с самое начало, еще до, до начала военных событий. Тоже спонтанное лицо. Возникшая на картине, я назвал его неизвестный, Так мне показалось. И картина Буча. Эта картина ⁇ это полностью стопроцентная эмоция. Когда наша страна увидела те ужасы, которые творились в Буче, когда отошли оттуда российские войска и вошли украинские войска, то то, что было увидено в каждом человеке, оставила ну, просто ужасный след. Я в этот момент, как раз у меня был вот такой коричневый холст, я в этот момент смог нарисовать только это. И поэтому получился вот такой образ Буча. Я пришел на выставку, да, привел сюда свою сестру, тоже художницу, чтобы она посмотрела, вместе провели время. На этой картине я увидел свой смысл. Она очень похожа на одну посадку под Донецком, где вели самые тяжелые бои. И мы потеряли много наших побратымец. И здесь прямо один в один, как там, та же самая посадка. Очень похоже, как она сожжена от снарядов, как она ямы, воронки от снарядов, тот же рассвет, где сзади должен быть Донецк. И... Вот так вот, в общем, она вызвала у меня тяжелые воспоминания, вызвала глубокий смысл личности. Поэтому я очень захотел ее приобрести, чтобы в будущем иногда возможно вспоминать когда все будет мирно, и это будет обратно наша территория. Как это было, чтобы те, кто там погиб, никогда не были забыты нами. Спасибо вам большое. Спасибо вам. Спасибо за то, что вы делаете, за то, что вы сделали. Мы перед вами вечно на долгу. Спасибо. Спасибо. Ну, я познакомилась давно несколько лет назад, и у меня уже дома есть две картины, и вот это уже третья будет картина в моей домашней галерее. Первую картину я купила маме на 80-летие, она называлась «Зеленый рассвет». Свет. Вот. Очень теплая картина, очень солнечная. А вторую я уже купила, к сожалению, после маминого ухода. Но она именно моей маме, Картина называется «Сияние». Это солнце, это тепло, которое дают нам родители, когда они с нами. И для меня это то, что согревает меня, то, что Андрей Викторович увидел своим сердцем, оно в мое перешло вот в таком видении. И они висят на своих местах, они и будут там висеть всегда, пока они у меня дома находятся. И я очень благодарна судьбе, что мы вообще вы знакомы, и я имею возможность а, долучиться, а, гарные украинские слова, а, к творчеству того, что, допустим, я не умею сама. И вот чтобы человек умел через краски передать вот этот мир, и увидеть его через краски, и передать через краски. Это что-то потрясающее. И если даже одна картина понравилась какому-нибудь, хотя бы одному человеку, значит художник рисует не зря. Ему есть что показать, есть то, что найдется, найдет отклик вот в сердце тех, кто это видит. И уже сейчас на этой выставке, я думаю, я уже не первая, которая сразу покупает картины, потому что понимает, что это есть то, что будет согревать и будет радовать. И я надеюсь только, что это не последняя картина, которая будет у меня дома. знаете, мне тоже приятно, что выставка всего достойного художника, который свою творческую карьеру мистерскую распочал по 60 лет, Одна триває в музеї Марії Зеньковецької, а друга сьогодні відкривається в музеї мого друга Олександра Юніна. Тобто, можна сказати, що у Андрія Клішина сьогодні подвійне свято. Там воно почалося, тут воно розвивається. І це гарний доказ на користь того, що мистецьку кар'єру не пізно розпочинати навіть 60 років. Головне, хотіти. Прагнути, бажати, ну і головне, щоб були такі достойні музейники, як Олександр Юнін. Ну і скромно можу сказати трошки і про те, що і наш музей допоміг цьому художнику зробити свій дебют у безмежному океані сучасного образу, творчого мистецтва. Тому я вас вітаю. Передаю творчу естафету пану Олександру. Може, інший щось каже. По-перше, мій музей, музей кавалерії, це військово міської влади юської громади. До речі, як і філія музею театру і кіно, якому до речі, в цьому році не було сторон. Музей Цинковецький являється філією цього поважного закладу. І я дуже радію, що мистецькі заходи проходять, дякуючи хлопцям і дівчатам, які бороть нашу державу, які стоять сьогодні. На охороні незалежності України повертають її, і я вважаю, що виставкові проекти вони повинні жити як виставкові зали, театри, музеї, бо це культура. А ми є зберігачами культури музейники. І художники, які представляють своє мистецтво, вони на сьогодні показують, що Україна. Есть и будет. Украина победит. А мы что? Мы работаем дальше. Дальше только победа. Без заповедей. Да. Ты снова. Слава Украине. И вам слава. Э, вся эта выставка как бы показывает о том, как война повлияла на нас, на всех, на людей в Украине. Особенно на то, как э, изменилась или как э, трансформировалась психика людей. Как они научились защищаться от этого, как они научились переваривать в себе, переживать в себе все это. И все-таки как бы, концепция всех этих образов говорит о том, что мы каким-то образом все равно победим, мы все равно переборем свою психику, мы ее адаптируем. Люди так созданы, что они привыкают, они находят в себе какие-то выходы для того, чтобы. Жить дальше для того, чтобы творить дальше. Выставка проходит в музее Кавалеридзе. Это Киев, это Андреевский спуск 21. Пожалуйста, приходите. И слава Украине.